Знай, мой друг, вражде и дружбе цену, и судом поспешным не греши, гнев на друга может быть мгновенный, изливать покуда не спеши. Может, друг твой сам поторопился и тебя обидел невзначай? Провинился друг и повинился, ты ему греха не поминай. Люди, мы стареем и ветшаем, и с течением наших лет и дней легче мы своих друзей теряем, обретаем их куда труднее. Если верный конь, поранив ногу, вдруг споткнулся, а потом опять, не вини его, вини дорогу, и коня не торопись менять. Люди, я прошу вас, ради Бога, не стесняйтесь доброты своей. На земле друзей не так уж много. Опасайтесь потерять друзей. Я иных придерживался правил. В слабости, усматривая зло, скольких в жизни я друзей оставил. Сколько от меня друзей ушло. После было всякого немало. И бывало на путях крутых, как я каялся. Как не хватало мне друзей потерянных моих. И теперь я всех вас видеть жажду, некогда любившие меня, мною непрощенные однажды или не простившие меня. Воспеваю то, что вечно ново, и хотя совсем не гимн пою, но в душе родившееся слово обретает музыку свою, и моей, не подчиняясь воле, рвется к звездам, ширится окрест, музыкою расти и боли, он гремит души моей оркестр. Но когда скажу я, как впервые, слово чудо, слово свет, встаньте, люди, павшие, живые, встаньте, дети бурных наших лет. Встаньте, сосны векового бора, встаньте, распрямите стебли трав, встаньте, все цветы, и встаньте, горы, небо на плечах своих подняв. Встаньте все и выслушайте, стоя, сохраненное во всей красе, слово это древнее, святое. Распрямитесь, встаньте, встаньте все! Как леса встают зарею новой, как травинки рвутся к солнцу ввысь, встаньте все, заслышав это слово, потому что в этом слове жизнь. Слово – это зов и заклинание. В этом слове существо, душа. Это искра, первое сознание, первая улыбка малыша. Слово – это пусть всегда прибудет. И пробившись сквозь любой затор, даже в сердце каменном пробудет заглушенной совести укор. Слово – это сроду не обманет. В нем сокрыто жизнь и существо. В нем исток всего. Ему конца нет. Встаньте, я произношу его. Мама. Ночные звезды потухали, как будто искорки в зале, когда разбужен петухами я был на утренней заре. Открыв глаза, я улыбался, мой сон растаял, словно снег. Во мне все громче просыпался гортанный шум кавказских рек. И пела женщина в ауле, забыв над колыбелью сон, и доносился посвист пули, которой брат мой был сражен. И я сквозь утреннюю дымку мог разглядеть в туманной мгле, как смех и плач сидят в обнимку на темной и крутой скале. В далекой Кубе разбудили меня чужие петухи, и душу мне разбередили, и пробудили в ней стихи.